все уже, давайте не отвлекаться. Да, конечно. Начнем с АЗОВ. Прежде чем вы войдете в свои аккаунты, проведем маленький инструктаж. В интернете существует свой язык, понятный всем пользователям. Итак, автор жжет. Привет, медведь. Респект. Имхо. Может, кто-то хочет повторить? Он тебя взорвала? Я? Ну, Я, naturally. Четвертая строчка. Ну, имхо. Само ты имхо. Имхо. Правильно, Сасаныч? Почти.